Кушай, мой хороший, кушай, не бойся. Вот так, гурмесочка для котят. Мой лапчик. Кушай, мой хороший. Вот так подружки будут. буду. Очень, мой Боже мой, я ему 4-5 месяцев дал. Какой? Месяца два. Кисюнька, все не, не поздно его приучать. Кисюльки, ты уже показал, что мне сегодня. Молодец. Молодец, мой хороший. Тоже барон на него и шипел. Моя лапушка кушай, кушай. Мы прогорла он. І прийшов кушати. Давай, давай. Не будемо спішити, буду отак іздалі подходить. дай Бог, його там дровами не привалить. Кушай, отак, гормеска, ой, вкусна гормаска. Так, що ж такому маленькому гурмешка? Ну щось треба лучше? Пролистовать его надо, если он от мамки уже. Потому что может погибнуть от лесной инвазии. Ты мой хороший. Вот я насыпал мамки. ай, хороший такой. Хороший Лева. Ты Лева? Или как тебя зовут? Ты девочка или мальчик? Потому что еще стерилизовать надо ловить. Ну, все маленький. Все маленький, все может, он до меня будет приходить. Что может он приучиться ко мне, да? Мой хорошенький. Пока гурмеску кушает, до меня приучится. Да? Лапушками. <с parentheses> Мой зайчик. Uh -huh. Вот так он сегодня пришел, наверное. Кошки взрослые съели корм. А сухой он, по-моему, я так понял, еще не кушает особо. Тут гормесочка маленький мой. Надо, чтобы ты в руки мне шел, пока не заболел. Лист на инвазии, чтобы мы тебя проглистовали. Ой. Ну тут, конечно, можно подсунуть ему таблеточку, но... Сейчас это он так подошел. А... Он так? Ну, побачим. Побачим. И разговаривать. Постоянно надо разговаривать. Он к разговору привыкнет. И будет всегда под рукой.